Ош. Востаннє, як курсант Харківського інституту танкових військ, по цьому плацу Олександр Лавренко марширував навесні 2005 року. Одягнувши погони лейтенанта Збройних сил України, він навіть уявити собі не міг, що йому доведеться воювати з Росією. В бій Олександр Лавренко пішов капітаном. Весна опять у нас в края. На славу потрудилась в попыхах Соткала из подснежников ковер И застелила старый полигон Ах, эти полигонные цветы Как жаль, что их не видишь ты Разом с волонтерами мы приехали в его батальон. Друга світова війна, танк Т-34 називали братська могила 4. А оцей? Те ж саме. Тобто вискочити? Нереально вважаєш, що якщо смотреєш з чим, якщо йдеш з травами, то якщо потрапляє міна по дно механіка, механік моментально гибне, а екіпаж отримує контузію. Буває, що може бути і повністю весь екіпаж. Скільки бойових? Бойових виходів з января місяця. місце з комбатами, аеропорт, і вся Чепуха і Піски, напрямую і все як положено. Костя водій-механік танка Тральника. Майже завжди він йде першим і не має права на помилку. Адже тоді загинуть ті, хто іде за ним слід в слід. Робота наша така, щоб другі люди могли свобідно пройти цей шлях. А чим ти міни виповідаєш? Е, тралами. Вони от, трал. І скільки от. таких мін витворів? Ну, чесно кажучи, не, не знаю. ну, З десяток буде. Десяток з, з, з десяток буде. так. Є, мін багато, тому прокладаємо шлях як для піхоти, так і для інших машин, навіть для гражданських. Само, брат. Ну, мін, мін каже, що мін тут достатньо. В полях мін дуже достатньо. Тому що замінували один-два танки йдуть і тралять. От, Робимо розв'язки доріг, щоб, мали, щоб мала техніка доступ туди. От так так же само підвозять боєприпаси. От. БМП їздять, БТР і всяка техніка ну, підходить. Тому дороги робимо часто. Через посадки, через поля. Небезпечно, небезпечно. Я особисто за один раз десь 10, 10 кілометрів. Не на на стільки но. Їх мусить міняти. Так, все добре. Гарно що виконуємо свої завдання. Є наказ, є наказ. Тому мусимо виконувати. одна дійсно Радость година, когда мы этот самый смогли забрать наших пацанов с аэропорта, когда их там накрывали дальше, чем некуда. Когда было этот самый э, спод на в подвале уже были сепаратисты и на третьем этажу, а наши стояли на первом этажу и наших просто напросто там молотили дальше, чем некуда. И мы их вот этот самый пытались забрать. Действительно, да, ми один, один танчик пострадал, этот самый меня подбили, я ушел. Наши тогда, кого смогли, того забрали. Вот это одна действительно радость была, что мы кого смогли, того забрали. Спасатели? Да. Просто-напросто говорят, даже этот самый, на нашу танковую роту, одни спасатели. Комбат у нас был э, Кощей. А, чтобы такое уважение иметь между даже своим коллективом, между своим коллективом, своими подчиненными, имел очень хорошее уважение. Его уважали этот самый, как командира, как друга. К нему даже подходили, советовались, где, где что этот самый делать. Ось він, батько, самый крутой комбат Кащей, то есть подполковник Дмитро Кащенко. А втраты великі были? По нашій роті невелике. ну, Ще раз говорю завдяки тому ж таку такий Кащенко, який дуже вміло і гарно нами руководив. І ми всі ослухались і поважали, як кожен вважав його як батька. Розпочав свою службу Олександр Лавренко під командою тоді ще ротного командира Дмитра Кащенка. Тоді ж і зав'язалася їхня дружба. Саше, ми познайомились. В 2005 году он пришел ко мне с зампотехом роты, я как раз стал только командиром роты. Вот. Человек, в принципе, он как сам по характеру, конечно, человек он сложный, вот такой у него шебутной характер. Вот. Но офицер очень грамотный, очень грамотный, и как бы не по годам даже, скажем, на момент, когда лейтенант, тот еще молодой, то, ну, скажем, удивил он знаниями, своими способностями. Вот как потом впоследствии мы там про него говорили, что у Саши танки могут заводиться без двигателей и без пушек стрелять. потом после этого стал командиром третьей танковой роты танкового батальона и впоследствии стал командиром первой танковой роты. Наши украинские танчики мало того, еще храбрые, а еще и кметливые, тямущие и хитрые. Они наиболее шануют друг, как и шанувал капитан Лавренко. Як шанують її ці два танкісти з його батальйону, розповідаючи про одного зі своїх побратимів, що мені дуже сподобалося, в десні, коли ми були в чепці, то приходить такий молодий хлопець високого росту, який служив? Ні, не служив. Та думаю, я йому не сказав, звісно, це, думаю, тяжко йому прийдеться тут. Но я хочу вам сказать, что еще мне тяжко было, а он настолько была людина, есть, розумна, что я вам не могу передать. Да, он не служил, но его разум набагато и набагато мого, что я служил в срочную службу. Ты имеешь в виду, когда он предложил стрелять на весом? Даже, даже так, Ну вот, допустим, до нашего призыва э, в основном вел с собой прямой наводкой. То есть дистанция до 4 километров, и били прямой наводкой. Мы тоже так поучаствовали. честно говоря, ну, немножко страшно. Ну, не немножко, а конкретно страшно, когда ты стреляешь, когда по тебе стреляют. Вот. И вот Гена, Гена, он сказал, ребята, а давайте как-то из-за угла стрелять. Ну, вроде как есть какая-то система, там какие-то там боковые уровни и все такое прочее. Вот. Ну, как-то так все скептически к этому отнеслись. А он связался с волонтерами, они прислали ему планшет, вот, он разобрался в этой системе, блин, как, какие координаты, куда стрелять, чего это, все это. В общем, и выехали на пробные стрельбы. Результат был просто, ну, обалденный. Там, извините, как все поры были в шоке от нашего появления. То есть из ниоткуда начинают бить 3-4 танка, блин, там по 10-20 снарядов уложили в одну точечку, и причем достаточно прицельно. Потом это, как говорится, сильно понравилось. И мы ну, практически отказались от прямого боя, вот, а наносили существенный урон дальними залпами. И за 12 километров ну, достаточно хорошо, потому что ходили слухи, что нас вообще там Моторола объявил личными врагами. То есть третью роту, блин, все. Почему? Потому что именно наша рота вот, начала первое использовать, ну так вот скажем, интенсивно дальние обстрелы. Во-первых, они не могли понять, кто работает, артиллерия там, какие САУшки, где, чего, тут все. Появились танки, отстрелялись, исчезли. Ну, вернее, что-то отстрелялось и что-то исчезло. Так быстро могут работать только танки. Вот. И всему, как говорится, заслуга этого обычного парня, который позывной у него пекарь. Сам он кулинарный те... институт или техникум, что-то с кулинарией связанное. Да, думаю. хорошо готовит, Или А, изделия. Там специалист по хлебобулочным изделиям, который к технике не имеет никакого отношения. Он просто хотел воевать за родину и воевать эффективно. Не делать два-три выстрела и текать, блин. А если уже стали лупить, так так, чтобы им там скучно не было. Воевать иначе, не лупить так, чтобы им скучно не было, капитан Александр Лавренко не вмів. Захищати Батьківщину вин, пошел с открытым челом, с честью и гидностью командира бригады Сашу я выпросил, дабы оставь, остался тут вот со мной из с, с Зампотеха. Еще у нас оставалось где-то порядка 10 танков, вот, которые в принципе мы могли привести к какому-то там знаменателю общему. Ну и вот эти, скажем, 10 танков мы их восстановили. Вот. Был набран личный состав еще дополнительно, плюс то, что у нас там оставалось где-то... Потому что как бы, танковые роты э, были из разряда по 13 машин, а на войну реально не уехали по 10 машин, там состав поменялся, как бы вот, остаточные экипажи, плюс добрали людей то, что там у нас не хватало. И была создана так называемая 4 батальона тактичная группа, туда входила танковая рота под командованием Саши Лавренко, значит, и вот это вот все дело устремилось в в Донецкую область. Задача наша заключалась в том, чтобы обеспечивать установку блокпостов. Второй батальон представлял блокпосты, но прежде чем зайти на населенный пункт, вот и поставить блокпост там, либо где-то там, на этом самом, значит, выезжали наши подразделения, 4-й батальон тактичной группы, проводили зачистку местности. Вот. До этого там какие-то пострелушки у нас были, ну это все были как мелкие пострелушки там, ну где-то вот противник, вот он там, где-то стрельнул по нам, мы что-то ответили там, как бы стрельнули в ответ, на том и в принципе заканчивалось. Значит, потом уже более, скажем, серьезные моменты, когда вот мы уже приехали в аэропорт, когда мы там приехали на так называемый «Зенит», это был дивизион там прикрытия аэропорта Донецкого. Вот, скажем, с тех вот моментов, вот момент зачистки Села Таненька, там опытная. Вот с тех с этого времени уже, в принципе, ну, начали, скажем, не просто там пострелушки, а какие-то там уже, ну, скажем, действия, которые можно назвать, дать там боевыми действиями, когда ты видишь врага, там враг видит тебя и там по нему стреляешь, он стреляет по тебе. Ну, вот то бишь там какие-то минометные обстрелы, там артиллерийские обстрелы, там грады и, и прочие осадки. Сигнальная ракета в небо взвилась. Пехота вдруг зашевелилась Пошел в атаку первый батальон И гусеницы режут чернозем И вот 19 числа я получил задачу на деблокаду аэропорта Через Пески, там дорога проходит Донецк Грубо говоря, Днепропетровск, назовем ее так. Вот. И 21.07 непосредственно уже был сам штурм села Пески всего на тот момент уже у нас в штурмовой группе значит, было всего 5 танков и 3 БМП. Значит, группа, которая, которую я непосредственно командовал, была поделена мной на две части. Одна из них 4 танка и 2 БМП брали блокпост под мостом между Первомайским и Песками. Значит, там был укрепрайон такой серьезный, там все с насыпями, там с окопами, там с блиндажами, там все. Сашина задача была сделать так, чтобы вот эти вот резервные какие-то там силы, вот они не могли подтянуться. Это был первый такой бой, именно серьезный бой, где вот ты видишь противника, и не где-то, вот он там метров там за 100, там 200, 300, 500 от тебя, а вот он в пяти, в трех метрах. То бишь там, ну, как бы, еще, наверное, чуть-чуть бы и перешли уже там резать ножами друг друга. Там на тот момент присутствовала РП русская какая-то там, Русская православная это армия, православная армия вот, потом батальон Кальмиус, этот, там, спецназа их, которым они так гордились. Вот, Опять-таки, я же сомневаюсь, что это русская православная армия, а там сугубо одни шахтеры, вот, очень я сомневаюсь. Вот, потому в любом случае, что русские войска там присутствовали, по крайней мере, хотя бы инструктора на тот момент, но ну, они были, я в этом более чем уверен. Потому что не может человек вести боевые действия так вот сам, по себе там куча мужиков собралась и спонтанно они там, а давай мы в атаку пойдем на военных, это не бывает так. Вперше підполковник Дмитро Кащенко розповідає про геройську смерть свого побратима капітана Олександра Лавренка без сліз. Значит, ну, там, к определеному времето часам, навіть к 11-сті мост був взят. Мост був взят. Значит, а Саша вел бой со сторони Донецька. Там на нього видвинулася десь порядка. Ну, что там, в принципе, был танк у него, и по большому счету БМП, и отделение пехоты, все. Ну, вот, там выдвинулось порядка трех автобусов с боевиками, вот, которые он, в принципе, расстрелял, как вот, даже как говорили, как танкист, типа, кожан пострел в цель. Вот он там три выстрела, и все три цель. Вот, устроил там месиво, понятно. Потом на него еще там выскочило два танка. Это вот, значит, со слов боевиков самих, когда, значит, Саша, когда погиб, командир бригады там какими-то окольными путями договорился с боевиками о том, чтобы вернули экипаж, вот погибших они выложили там фотографии в интернете, значит, и вот когда командир бригады поехал забирать экипаж, то хлопчики были все переодеты, там приведены в порядок, то бишь, и боевики сказали, что да, это там типа Геройский экипаж, даже враг зауважал. Типа, вот, сказали, что там либо фанатики были, либо офицеры, там, потому что, ну да, действительно, Саша же офицер вот, как бы, Потому что вели бой до последнего и, конечно, отворили дело. И вот это они рассказали, что он уничтожил порядка трех автобусов личного состава. Там где-то ну, порядка 100-120 человек он сжег. Потом значит, на него выскочили два танчика, один из которых он подбил вот, и взорвался у него боекомплект. А э, вторая машина экипажа просто покинула и убежала оттуда. Это опять-таки сосло боевиков, это не то, что там мы что-то придумали. Значит. И потом, соответственно, как бы понятно, боевики пошли в атаку. Вот. Получилось так, что вот первый бой солдат, он, как правило, полит непонятно куда, вот, э, а не так, что вот работаю конкретно по цели. Вот вижу цель, работаю, не вижу, значит, не работаю. Понятно, там полилось во все стороны, боекомплект был расстрелян вот патронов нет раненых много убитые есть и это все дело как бы боевики там пытаются отжать в зеленку пытаются взять в кольцо и начали накрывать эту зеленку минометами очень сильно и плотненько ну, вот ну саша соответственно принял решение скажем так поехать приказать долго жить этим минометом ну вот из очевид... со слова очевидцев говорят, он вернулся, значит, он там работал в сторону улицы Стратонавтов, значит, вернулся он с черты Донецка, что-то там переговорил там с пехотой, понятно, что как бы у него то станка не видно, откуда же там минометы работают, а пехота, по крайней мере, хотя бы слышит звук примерно где это. Вот, а работали там где-то недалеко, как бы, ну, рядышком. Вот, он прыгнул в машинку и поехал Це туди. опять таки, як потом бойовіки розказали, що він гусеницами там розтоптав то ли два, то ли три мінометних он просто роздавився та est Декорум patria mori» почесно померти за батьківщину, говорить древній латинський афоризм. Олександр Лавренко віддав своє життя за Україну, тобто за нас з вами. Пам'ятаємо про це. Это понятно, без боеприпасов, там на одних пулеметах, скажем, ворваться непосредственно вот, уже впритык противнику на танке. Как бы, просто его там, скажем так, заклевали, вот, сожгли машину. На момент, когда доставали уже экипаж оттуда, механик, водитель и наводчик уже были мертвы, со слов боевиков. Вот. А командир танка вот, подорвался на гранате, когда уже его вытаскивали непосредственно, и еще пару человек с собой на тот свет уволок. Вот, как бы. Но, тем не менее, на момент, скажем, 12.0, вот, своими действиями Саша, это самое первое, это он обеспечил взятие основного крепрайона, то бишь не дал боевикам возможности выйти в тыл, скажем, и перестрелять, скажем, нас в спину всех. Второе, он обеспечил возможность, возможность, там получается где-то 12 часам, просто проезжал как-то мимо правый сектор под руководством Яроша, вот они ехали в аэропорт, ну и как бы как хлопцы, хлопцы потом правосеки говорили, там я услышал, что там какая-то не идет. Ну и решил заглянуть на огонек, посмотреть, а тут приехал, а тут военная вот такая ситуация у них нехорошая. Вот, и вот они тогда подвязались. Вот Саша, скажем так, выиграл время для того, чтобы, да, вот там повезло. Вот подъехал правый сектор, который вмешался, там изменил ход боя в нашу пользу. И дал возможность, соответственно, ценой своей жизни вывести соответственно, раненых, вот вывести двух сотых. Тем более там были тяжелые ранены. Вот по тому героизму этого экипажа, вот там Вахромеев, это наводчик-оператор Сашин, и Вахромеев у него где-то лет 38 было, до 40. А Кулягин он еще 21 или 22 года, вообще хлопец, молодой механик. Вот. Под командованием все это дело Саши, конечно, героизм этого экипажа, но он неоценим. В наушниках опять звучит отбой. Подумать страшно, что осталось за тобой. И наш комбат немножечко смущен.